Когда снега посеребрят столицу, мороз укроет лужи тонким льдом, я зачеркну последнюю страницу и побреду по улицам пешком. Пушистый снег, играя с фонарями, придаст прогулке радостный покой, и тихий шаг наполнится словами под засиявшей снежной луной. Арбат вдохнет надежду, ожидание, споет романс усталый музыкант. Я сочиню себе опять свидание и поспешу навстречу, словно франт. Зайду к друзьям в любимую кафешку, услышу ритм любимый тихий блюз. В улыбку спрячу легкую усмешку и новой рифмой тут же наслажусь. Поймаю взгляд случайный незнакомки и улыбнусь нечаянно в ответ. Представлю голос нежный и негромкий и посвящу ей начатый куплет. Хрустальный звон настроенной гитары, уютный свет, печальные слова пропустит сердце ровные удары, когда ты оглянешься на меня. Когда-нибудь я прочитаю строки, которые сегодня сочинил, и, может быть, сведут нас вновь дороги, и ты поймешь, что я тогда любил тебя.